друзья! В эфире 370-й выпуск программы «Пропеллер». Я рад сообщить, что сегодня у нас в гостях мой старый друг Евгений Федотов. Добрый день. Известный по прозвищу Сыр. Евгений Федотов – художник-комиксист, сценарист издательства Bubble, создатель сообщества коротких комиксов Stripline, автор комиксов «Кошки-мышки», «Четыре пары» и «Якутия для тех, кого там нет». Родился и окончил школу в Якутске, поступил в Московский государственный университет печати, в котором и стал кандидатом наук. В свободное от работы время увлекается танцами. Я вот читала несколько комиксов «Бесобой», «Майор Гром» и была еще «Красная фурия». Да. Вот я их почитала. И на самом деле, кажется, интересно. Я как-то в детстве комиксами не увлекалась. И сейчас я поняла, что это все-таки не для детей, это все-таки для взрослых. И причем такие сюжеты интересные. И как-то все это широко взято. В мировом масштабе прям все очень интересно. На днях у нас прошло такое мероприятие, как УКТ Гикфест. Вот, и, собственно, как мы все знаем, ты там принял непосредственное участие как приглашенный гость. Вот, и расскажи, пожалуйста, вообще об этом мероприятии, как на тебя вышли и как тебе само мероприятие. Ну, на самом деле, мероприятие было классное, и ребят, кто его организует, частично я знал до этого, и они как-то так сказали, что у них будет такое крупное мероприятие, я с удовольствием сразу согласился поучаствовать на нем. Вообще, получилось здорово. Я выступил с небольшой лекцией о комиксах. Ну, на самом деле, это не главное там, наверное, было, потому что... Главная тусовка. Да, на самом деле, там... Вот косплееры, я считаю, и музыкальные коллективы, которые выступали, вот они там прям задавали тон всему мероприятию. Это было здорово. Зарешали очень неплохо зал энергетикой. Что вот это вот значит? Бесплатные обнимашки! Бесплатные обнимашки. Я воспользуюсь. Ну куда ты ушла? Иди сюда. Это большая семья суперменов. Вот. Я буду таким потом. Я ядовитый плющ. Я могу вас обворожить. А ну-ка. Какой у тебя образ? Скажи, пожалуйста. Пуджа, того же самого мясника, да, из Доты 2. У меня образ Найдинга Дика Грейсона. Я спасаю Готэм от преступности. Так же, как и я, ну, удачи в этом нелегком деле. Всех мамбетов победим. Я рад, что Якутск вырос до такого уровня, наконец-то таки. И жду с нетерпением Хэллоуина. А вот эти штучки — это зелья жизни, стамины, маны, антидот. Да. А от похмелья есть что-нибудь? Здесь у нас происходят игры, люди играют. Вот это могут взять и украсть девочка. Ой. Надо быть внимательней. Я Харли Квинн, она украла мой молот. Якутский казачий полк. Я просто детям лекцию читал, я с работы, получается. Давайте поиграем. Не хочу. Мы боремся с привидениями. Варите? Привидениями. А, ловите привидения. Я думал, варите людей, ладно? Надо так, это расслабиться, чтобы мир спас, героев всех победил, расслабляешься, вот так вот стоишь.
Но Geekfest был классный, было на что посмотреть. Я был очень приятно удивлен, что там было очень много классного косплея. Я-то знаю еще, что ты был на Комик-коне, который проходил в Москве. Да. Буквально вот тоже не так давно. В начале месяца. Это был первый Комик-кон, и он был большим экспериментом. Ну, так же, как и Geekfest. Да, но здесь они похожи, потому что на самом деле основная площадка и аудитория были с Игромира. Вот. Но благодаря тому, что организаторы Игромира вот предоставили такую новую развлекательную программу для своих посетителей, площадка Комик-кона была прям перенасыщена людьми, и для них эти образы вот из этих книжек, они как родные. Игры, фильмы, то есть это действительно вот гик-культура. Вот, да, то есть они приходили и просто находили, скажем так, новый носитель, новые истории, что самое важное, со своими любимыми героями. Ты так еще деликатно сказал, что там было немножко перенасыщено в плане народа. Я знаю, что под конец фестиваля вот ваш коллектив просил добить их. Да нет, у нас просто людей по столам размазывали. То есть у нас стояли покупатели, их просто на наши столы с товаром просто те, кто шел сзади и хотел либо купить что-то, либо просто мимо шел, они просто людей сносили. Это очень необычный опыт, потому что все остальные крупные фестивали или мероприятия, которые проходят в Москве, они не настолько людные. Это, по-моему, отличная иллюстрация того, что комикс-культура и гик-культура развиваются у нас в России. Как правильно сказал Женя, второе дыхание. Мне вот интересно, чтобы так процветать, вот эта ваша комикс-культура, она сколько занимает у тебя времени и вообще сил? Ну, я делаю комиксы 7 дней в неделю, вот просто. То есть у меня 5 дней в неделю это работа в Bubble, субботу, воскресенье я полностью посвящаю тому, чтобы заниматься делами стриплайна. Давай еще коснемся темы танцев. Потому что сегодня в клубе будут танцы. Я занимаюсь хаством достаточно давно, наверное, года 4. Вот именно так, что вот в спортивном направлении был. Сколько тренировок в неделю у тебя обычно? Да вообще у меня было раньше где-то там 5-6 тренировок в неделю. Вот. Ну, это не штангу тягать, то есть, с одной стороны, это же кардио нагрузка, то есть... Ну, как бы, да, там не штангу тягать, там 2 часа как заведенный бегать. А сой себя ужалил, там да. Хаствол, как ни странно, он имеет огромное развитие в России и нигде больше. Это танцы, в которых они обязательно парные, скажем так, для уменьшения контакта мужчина-женщина. Это, во-первых. А во-вторых, что это всегда тусовки, дискотеки и не очень сложная база, которую можно легко выучить и после этого совершенно спокойно приходить, знакомиться с новыми людьми и проводить время. Это самое главное в них. Докачался до 80-го уровня, до Б-класса. 60-го тогда. Да, тогда 60-й. То есть, ну вот расскажи о классификации вот этой, что-то Б-класс, А-класс, что это? Ну как, сейчас в современном российском хастле идет, начиная с Е-класса и вот до А. Это рост именно, когда работа идет в своей паре. Есть еще номинация ДНД. Это когда в конкурс в каждом заходе вы меняетесь партнерами. Если, ну, скажем так, в своей паре это максимум техники, то в ДНД это еще то же самое, классом пониже, но уже с чужой партнершей. То есть для партнерш это проверка на ведомость, для партнеров это проверка на ведение. Что ты не дерешь руки и не делаешь невероятную ерунду, которую никто не может станцевать. Как работать над собой, что делать, чтобы в конце концов, преодолев все трудности, все-таки заниматься тем, чем ты хочешь заниматься? Если вы знаете, чем вы хотите заниматься, это хорошо.
тогда все достаточно просто. Нужно максимально часто, вообще, по идее, каждый день делать что-то для того, что тебя развивает, как ты видишь себя в конечном счете. Гораздо хуже, если ты вот не знаешь, чем тебе заняться. То есть, как я в 11 классе, я вообще не представлял, чем мне заниматься. Я ходил на все олимпиады, в кучу кружков, еще что-то такое. И у меня вроде везде все получалось, и поэтому мне было все примерно одинаково неинтересно. Ну, вот такая же ситуация. И я думаю, что у многих... Да, и поэтому как бы то, что я нашел себя в комиксах, я как-то, не знаю, считаю большой удачей. Вот, и потом в силу жизненных обстоятельств и вообще большого переосмысления себя, я понял, что если я действительно хочу этим заниматься, потому что сначала я этим занимался так шалей-валей. Есть время, там немножко покопался, какое-то время я пару лет вообще ничего не делал. Вот. Потом я вернулся к этому, поделал комиксы и понял, что вот у меня прям руки чешутся эти вещи делать. И вот тогда, да, с 2009 года появился Стриплайн, и это был мой договор с самим собой, что я постоянно делаю что-то и расту как комиксист. И с тех пор я каждую неделю делаю как минимум один стрип. Как один сказал очень известный человек, если ты занимаешься тем, что тебе нравится, ты не проработаешь ни одного дня в своей жизни. То есть, скорее всего, ты живешь и наслаждаешься своей жизнью. Жека сейчас просто немножко умер. Наслаждай. Ни дня не проработал. Не, ну в чем-то Вера права. Мне кажется, то, что если ты занимаешься тем, что тебе действительно нравится, и ты вот живешь этим, скорее всего, ты действительно хорошо, ярко живешь. Дорогие друзья, наша передача заканчивается. Я напоминаю, что у нас в гостях был Евгений Федотов, комиксист и хороший человек. Да, но вы пишите в нашу группу ВКонтакте, отправляйте нам свои пожелания, рекомендации, кого бы вы еще хотели увидеть в гостях в нашей студии. Ну и на этом у нас все. Да, наша программа заканчивается. Всего вам доброго и до новых встреч. Всем пока. Let's kick it.